Так, привет всем. Очередной ремонт машины. Так, стучат гидрокомпенсаторы. Ух. Короче, после ремонта застучали компенсаторы. У меня, короче, четвертый цилиндр, тосол пошел. Короче, все отремонтировали. И получилось, стучат и все. Поставили новые, стучат. Разбирал раза 3. Конечно, надо было заснять. Поменял, короче, и фильтр. Вот так вот пришлось его раздолбасить. Короче, вот этот фильтр. Не знаю, чего на производстве. Фильтрон. По моему мнению, не очень. Какой-то, короче, я не знаю, он не докачивает, что ли, я не понимаю. Короче, поставил другой. Красота. Дело не в этом. Так, масляный насос, вот фильтр. Вот мусор. Это вот такие вот крупицы. Сажа. Короче, с блока. Уже в катушках. Вот прям надавливаешь. Короче, не сначала я начал снимать. Короче, он забит был. Весь. Так, с виду пальцем попробовал, когда снял поддон. Вроде, нормально, чисто все. А получилось, что вот это вот отверстие и что за ним, что не видно, это все было забито. И плюс этот мусор, наверное, еще подцепляется. И насос, короче, не прокачивает. Когда прогазовываешь до 6 тысяч примерно, 6-7, до отсечки считай, ему масла не хватает и загорается лейка. Тут сразу понятно, что масло есть, полный, но не прокачивает. Надо посмотреть будет. Есть такая причина. На этот фильтрик. Лейка. Не стал я ее расколупывать, не стал ее новую покупать. Мы ее сейчас почистим. Хорошо. Начисто. Тут я уже начал. Залил туда. Вот такой обезжириватель. Сейчас нальем туда еще одну штучку интересную. Все это у нас разъестся. Да, еще что, хорошо снял. Сейчас сфокусируемся. Резиночка, видите, присмотритесь, лопнула. И она уже давно там, походу, лопнула. Резиночка уже за петлицо стала. Она ни хрена там не держит. Какое у нас тут давление. Можно так всю машину поменять. Гидрокомпенсаторы. Вот она. Вот она, лопина. Что тут можно сказать? Хозяин. А вот еще, да? Не, одна лопина, кажется. Кажется, одна. Хозяин дебил. Не полез сначала посмотреть фильтрик. И главное, стучат на четвертом цилиндре.
Самые дальние, самые, получаются, голодающие у нас. Короче, махался дня 3. Разобрал раза 4 и собрал. Ничего не изменилось. Масло только перевел. Не знаю, литров 15 просто слил. Вот. И то, и другое, и что только не было. И какие к черту присадки лить, если вот, как говорят, присадку залейте, она там вам отмоет, она отмоет так. Вот это вот, конечно, она может и отмоет, растворит, и это все у нас уйдет куда? Это вообще какая-то частица. Все у нас пойдет. О, блин. Зуб дракона. И все это уйдет у нас в этот, в гидрокомпенсаторы, в масляные каналы. Ну, кто хочет мыть, мойте. Засрете еще больше двигатель. Я не знаю, проще вот снять, почистить и поставить. И вымыть это все, вычистить с открытым поддоном. Пройтись вон химией, набрызгать пеной и смыть ее, и все. Высохнет, и будет счастье. А это мыть, просто видео смотришь, крышки вот грязные, вот масло, да, как будто она не менялась тут 150 лет. На самом деле ей, этому маслу, пробег, наверное, я не знаю, 32 километра я ездил вот куда, на новом масле. И что это такое вообще? Это прямо вот нефть живая. Вот. Так. Что еще сказать? Сейчас поставим резиночку, почистим насос, посмотрим. Если не умолкнут, я не знаю, в чем причина тогда. Давление. Давление вот, кстати, не померил. Ну, масляную. Сколько давление показывает. А как тут мерить? Она покажет меньше давления, если лейка забита вся. Полностью. Вот. Ну, что это проход для такого насоса? Насос, кстати, не маленький, кто как думает, производительность. Вот в такую дырочку прокачать объем масла, не знаю, не выйдет. И походу тут получается дело. Кстати, у меня были такие вот 2 завода. С утра пробовал просто заводить. Раз не стучат, вообще не стучит ничего. Гидрокомпенсаторы нормально работают, машина тихо работает, все. Потом хренак опять появляется этот звон долбящий. Надо было, кстати, заснять, продемонстрировать звон этот. Ну и там правда, как будто кто-то на пианино там ссодит. Вот. Короче, прежде чем смотреть компенсаторы, там это, залезть надо, почистить, померить давление, чего я не сделал. Ну, правильно, что залез, вот сейчас почистим, потом можно уже давление. Первое, лейку очистить, фильтр, потом уже давление мерить. Вот. А не наоборот, заехали в сервис, вам давление померили, а лейка забита. И начинается там бешеный ремонт. То менять, на самом деле, потом только лейка. Лейку, наверное, меняют в сервисе, и все. Машина поехала дальше. Не знаю, я сам всегда делаю все. И нормально ходит. Один мотор делал, 9 была у меня. 720 тысяч прошла после моего ремонта. 720. Это солидно, круто, без ремонта. Вот. Мотор потом снялся, машина распилилась. И мотор еще поехал куда-то там. Тоже круги наматывать. Аккуратненько все. Собирать. И все. А вот, кстати,
может не по делу показать. Вот так пробило у нас 4-й цилиндр. Вот. Вот прокладочка. Ну это вообще. Да и прокладки делают, конечно, вот. Жесть, конечно. Вот это вот отверстие такое маленькое, да, когда притягиваем, проминается, а отверстие при этом не увеличивается. Это у нас получается водяные каналы, да? Нет, это или масло. Водяная рубашка, да. И побольше бы. Здесь вот дырка даже насквозь. Короче, что сказать. 4-й залило и понеслось все по кругу. Вот. Так. Ну, поставим поддон. Лейку, все, посмотрим. Стук пропадет. Если не пропадет, уж поедем, замерим давление. Иначе виноват насос, потому что гидрокомпенсаторы стоят новые. По 3 технологиям. Накачать, прокачать, спустить. Все перепробовали. Вообще не помогает ничего. Ну, может, кто-то скажет, там не то стучит, там эти, как их, клапана там, или еще что-то. Можете сразу не писать, клапана там идеальные. Машина после переборки. Вот. Ну вот, думаю, у всех такая причина. Ее надо лечить меньшими затратами. Не сразу, вот как я там, компенсаторы там поменяли. Вот. Короче, посмотрим. Сделаю, я выложу видео о работе проделанной. Так, ну все, подписывайтесь, кому интересно, лайк, побольше дизлайков ставьте, я это люблю. Комментариев там плохих про меня, что я там долго разговариваю, куда спешить. И смысл какой разговаривать, это зубов нету, я же уже писал в комментарии. Вообще нету. Все эти доменные печи, да и сварочные работы, ибо я сварщик, оставила все это без зубов. Вот. Так, ну все. Всем пока. Так, еще вот показать. Вот такая штучка. Это не реклама. Это просто очиститель двигателя. Чистит, блин, хорошо. Пеной. Вот так вот. Вот мы ее сейчас, эту леечку, очистим. Она ее разъест. Получается, по компоненты какие-то. Ух ты. И мы ее вычистим и поставим на место. Не будем мы 10 раз покупать нормальные запчасти. Ну, прям красота, как снежок такой прям. Жик-жик-жик. И потекло все. Ну, нам ее тут особо не надо чистить. Это забыл, блин, досказать, чем чистить. Пришлось
Видюшку пришлось запилить еще одну. И вот туда пены набиваем. И пусть она у нас покиснет. Ну, получается, соприкасается, когда с этой, как ее, со смолами. Вот, конечно, щеточка зубная не помешала бы. Все-таки это такой дешевенький составчик. А если с щеточкой, получается очень даже прикольно. Вот. Короче, ладно, все, всем пока.